Что такое стиль хай-тек? Некоторые люди питают иллюзий, что это направление в дизайне – наипростейший вариант благоустроить гостиную. Следует помнить, что хай-тек не подразумевает применение элементов декора в таких видах. Большинство жителей мегаполисов существуют в динамичном ритме. Лепнины. Сложно представить себе комнату в стиле барокко или рококо без этого аксессуара. Пышность королевских покоев в Версале поражает обилием лепнины в интерьере. Хай-тек подразумевает минимализм и максимальное количество воздуха в планировке. Цветочных мотивов. Гостиная в дизайне хай-тек не допускает использования элементов в деревенском стиле. О деревянных полах также стоит забыть при желании попробовать применить дизайн хай-тек. Ковров. Любое покрытие должно быть подобрано с особой тщательностью. Хай-тек – это однозначный отказ от паласов в восточном стиле. Достаточно приобрести покрытие с небольшим ворсом. Старой техники. Пришло время продемонстрировать стремление идти в ногу со временем. Новые технологии не подразумевают наличие в гостиной старой техники. Она должна быть отличного качества, и ее количество не ограничивается в регламентированных единицах. Приходя домой, люди предпочитают видеть в своем интерьере прежде всего практичность и функциональность. Важно! Зал в стиле хай-тек имеет четкие геометрические формы со строгими линиями всех предметов. На подобную строгость в очертаниях делается акцент при помощи подсветки. Для данного стиля характерно отсутствие лишних деталей. Дровяной камин для квартиры. Живой огонь опасен неконтролируемым возгоранием, что небезопасно для людей, живущих в доме. Вот почему установка дровяных каминов контролируется жесткими регламентированными правилами санитарии и пожарной безопасности. Если для многоквартирного дома выбрать камин на дровах, потребуется согласие надзорных архитектурных органов и пожарников. Для этого проводится экспертиза прочности несущих стен и перекрытий на способность выдержать вес камина. Правило допускает нагрузку 150 кг на 1 кв. В комнате с площадью не меньше 20 метров кварталов и с потолком не ниже 3 метров. Строительство разрешат, когда владелец предоставит чертежи эскизов, когда проведут нужные экспертизы и пройдет согласование по перепланировке. Условия установки дровяного камина в многоквартирном доме. Последний этаж, там возможно установить дымоход. Живя на средних этажах и желая поставить дровяной камин, потребуется, кроме других разрешений, договариваться с жильцами. Это письменный договор на монтаж трубы в квартирах с перепланировкой. Проще, если квартира в старинном здании, где раньше стояли печи и строились дымоходы. Вентиляционные каналы использовать в качестве дымоходной трубы запрещается. Также оснащаются дымоходами новые строящиеся здания. Некоторые будущие владельцы квартир просят изменить проект дома, чтобы внести дымоход и усилить перекрытие. Естественное продолжение классического камина, потолочная лепнина, стены с молдингами или бордюрами. Подчеркнуть роскошь атмосферы стоит дверью из дорогостоящей древесины, деревянной мебелью и хрустальными светильниками. Подойдет дровяной камин для стиля рустик, фьюжн Прованс и для роскошного ар-деко. Совет: низ камина выложить огнеупорным бетоном, чтобы облегчить вес конструкции, для отделки верха использовать гипсоволокно. После этого применить однородную штукатурную смесь. Подбор мебели в стиле хай-тек. Функциональная пригодность и модульность должны быть в приоритете, когда возникло желание обставить гостиную в интерьерном оформлении хай-тек. Мебели не должно быть много, что подтверждают многочисленные фотозалы в стиле хай-тек. В идеале стоит приобрести трансформеры для освобождения как можно большей площади гостиной. Правильно подобранное освещение может полностью изменить восприятие интерьера комнаты. Встроенная мебель – идеальный выход при желании создать обстановку в стиле модерн. Перед визитом в магазин за покупкой лучше всего обратиться за советом к специалисту. Встроенная мебель потребует перепланировки зала, но эти изменения того стоят. Свет может присутствовать не только в качестве люстры, но и в качестве подсветки мебели и различных предметов интерьера. Камин реально заменить на биомодель, которая отлично заменит оригинал. Эта классическая деталь интерьера добавит уюта в холодный стиль хай-тека. Камин может иметь самую различную форму, но он должен сразу бросаться в глаза визитерам и самому хозяину дома. Чтобы ваша гостиная соответствовала заданному дизайнерскому направлению, необходимо, чтобы мебель также сочеталась с общим декором. Следует помнить, что кожа – наилучший вариант при выборе обивки для мебели.
Не рекомендуется заменять ее на дерматин, который не имеет презентабельного вида. Экономить на этом важном материале нельзя. Не возбраняется заменить кожу на однотонную синтетическую ткань. Главное условие имитации – она должна быть отличного качества. Декор помещения в стиле хай-тек. После выбора мебели и проведения ремонтных работ пришло время украсить свое жилище. Поскольку все пространство в стиле хай-тек должно быть выдержано в неярких цветах, то можно слегка разбавить интерьер, добавив немного ярких акцентов. За основу можно взять следующие рекомендации от дизайнеров: украшения стен. При минимализме стиль хай-тек позволяет разместить на них авторские снимки. В идеале это должны быть черно-белые фотографии в простых железных рамках. Оснащение полок. На них отлично будут смотреться сувениры из стекла. Беспроигрышный вариант размещения на полках металлических статуэток. Подбор подушек. Речь идет о важном акценте при создании обстановки в стиле хай-тек. Подушки в мягких постельных тонах должны чередоваться с яркими текстильными изделиями. Имитация растений. О привычных цветах в вазонах следует забыть. Необходимо заменить их на стеклянные, железные или пластиковые имитации. Можно разместить в гостиной сухие растения, которые также будут выглядеть красочно. Использование эффектного атрибута. Холодный стиль хай-тек может создать атмосферу арктических льдов. Эмоциональным людям, которые любят живую природу, следует обзавестись большим аквариумом с яркими рыбками и при наличии светодиодной подсветки. При нежелании за ними ухаживать можно заменить аквариум на его электронную имитацию. Приобретение техники. Экономить на этом пункте не рекомендуется. Дорогая техника выглядит престижно и прослужит долгое время. К тому же ее можно взять в рассрочку, чтобы гостиная приобрела презентабельный вид. Лучше остановить выбор на современных моделях небольших размеров. Однако домашний кинотеатр внушительных габаритов приобрести не возбраняется. Стиль хай-тек является модным трендом и будет востребован всегда. Минимализм в интерьере – свидетельство вкуса и практичности хозяина жилища. Любой интерьер можно сделать уютным, если творчески подойти к вопросу. 3 современные идеи для дизайна камина в загородном доме. Дизайн камина в загородном доме одинаково воплощает и классику, и современность. Использование камина в интерьере позволит создать смелые необычные планировки. Сложно представить более нестандартное сочетание, как вода и огонь. Тем не менее, современные дизайнеры все чаще декорируют портал камина аквариумом. Есть несколько способов комбинирования этих элементов в дизайне. Аквариум может располагаться вверху портала или аркой окружать печь. Если у вас есть рыбки или вы любите эффектный интерьер, то попробуйте это смелое и неординарное решение. Другой модный вариант дизайна загородного дома – это подвесной камин. Его установка обойдется недешево, в то же время он будет интересно смотреться в современном интерьере в стиле минимализм или эклектики. Также дизайнеры сегодня экспериментируют с расположением очага. Он может быть не только внизу, но и наверху в стене. Высокий камин во всю стену подойдет не для каждого интерьера, однако это модное и нестандартное решение привлекает внимание, сочетает в себе простоту и экстравагантность. Сотрудничать с компанией «Мой ремонт» — это надежно и престижно. Специалисты, работающие здесь, это профессионалы высочайшего уровня. Компания «Мой ремонт» работает по всей Москве и Московской области. Преимущества печей и каминов. Печи камина совмещают положительные качества этих отопительных приборов, при этом они лишены присущих им недостатков. В чем основные отличия традиционной печи от камина? Печь нагревается долго, но способна накапливать тепло и длительно излучать лучистую энергию от стенок печи в окружающее пространство. Тепло от камина сразу распространяется по комнате, в которой он установлен, но после прекращения топки он быстро остывает и температура в доме снижается. Топка отопительной печи обычно выполняется из глухой дверцы небольшого размера, это снижает вероятность задымления и способствует улучшению тяги. Топка камина, открытая, занимает около половины площади его фасада. При неправильно сложенном дымоходе или плохих погодных условиях возможна обратная тяга и попадание дыма в комнату, что приводит к неприятному запаху, осаждению копоти и сажи на предметах обихода. Система дымоотведения печи имеет сложную конструкцию, дым в них проходит по многочисленным каналам, отдавая большую часть тепла телу печи. Из трубы он выходит практически остывшим.
Дымоход в камине практически прямой, дым задерживается только под сводом, поэтому его температура на выходе значительно выше, а съем тепла хуже. КПД отопительных печей в среднем составляет 60–80%, у каминов не более 50%. Печь не слишком декоративна, и придать ей эстетичный вид можно только с помощью отделки. Камин даже сам по себе украшение интерьера, а языки пламени украшают его еще больше. В моделях промышленного производства учтены все особенности этих отопительных приборов, устранены наиболее существенные недостатки и подчеркнуты достоинства. В результате современные печи камины обладают целым рядом достоинств: высокий КПД до 80%, а при подключении отопительного водяного контура до 92%, герметичная топка с большим стеклом, позволяющим наблюдать за пламенем, но не допускающим попадания дыма в комнату. Дымовые каналы с дымооборотом и теплообменником, что улучшает съем тепла и передачу его в помещение, эстетичный внешний вид есть. Модели, декорированные керамическими панелями или металлической ковкой, небольшой вес, их можно устанавливать даже на деревянные полы, положенные полагом, без возведения фундамента. Малые габариты при большой мощности печи камины не отнимают пространства. Что очень важно для небольших домов, возможность подключения водяного контура позволяет отапливать все помещения дома длительно, сохранять тепло, а также избежать суточных колебаний температуры. Невысокая цена по сравнению со стоимостью материалов и работ по возведению кирпичных печей или каминов, простая и быстрая установка, которую можно выполнить самостоятельно. Кроме того, современные печи-камины могут обладать рядом других полезных функций: варочной поверхностью, системой очистки стекла, не допускающей его потемнения, а также весьма популярным у потребителей режимом длительного горения. Отзывы владельцев таких печей однозначны: печи могут длительно и эффективно отапливать жилой дом, не доставляя хозяевам проблем и хлопот. Автор статьи Светлана Шалина. Вам будет интересно.